Я не знаю, вам слышно, но у меня скрипит сиденье. И это действует на меня, этот звук, как красная тряпка на быка. Серьезно. Ну ладно. В таких ситуациях, когда стоишь, в какой-то пробке, это просто самое клевое решение. На автопилоте ничего не делаешь, машина рулит, машина дает газ. А я сижу и чувствую только, как мое сиденье скрипит. Давайте разберемся все-таки поподробнее. Хоть это видео и немножко спонтанное, но все-таки я думал о нем уже достаточно долго. Пару недель назад я выложил вторую часть нашего путешествия в Швецию на нашем электромобиле, на Tesla Model Y. Да, я не ожидал. Что значит мы? Я на этом канале, на русскоязычном, набрал довольно быстро больше 100 подписчиков, о чем, если честно, я даже и, не ожидал. Вот так вот, скажем. И до этого я выкладывал здесь, знаете, далеко немного видео. И, конечно, подписчиков было, естественно, мало. Я никогда не представлялся. И я вот теперь подумал, 200 с лишним подписчиков — это уже неплохое начало. И поэтому давайте знакомиться. Ну, а теперь я в час пик выехал на швейцарский автобан. Здесь максимальная скорость 120. Тут, где мы сейчас едем, даже и того меньше. И да, я очень часто на автобанах езжу на автопилоте. Автопилот держит скорость до 140 км в час. Темпомат может у Теслы держать скорость 150, но там надо будет самому рулить и, так сказать, смотреть за ситуацией посерьезней. Вот. На швейцарских автобанах это замечательное решение, и я очень люблю этим делом пользоваться. Так, ребята, давайте знакомиться. Меня зовут Ростислав. На этом канале Здрасте, Расти. Расти меня здесь так называют в Швейцарии, и раньше называли, где я жил, в Германии. Почему? Потому что я себе это просто имя дал. Оно намного легче запоминается у немцев и, скажем, немецкоязычных, чем имя Ростислав, которое, да, очень редко встречается, даже, я думаю, в России не так часто. Ну, в конце концов, как-то ко мне эта кликуха привязалась, и так оно и осталось. Что можно еще сказать обо мне, или, скажем так, что я хотел бы рассказать, это, может быть, вы, может быть, спросите, каким макаром я говорю вот так вот на русском и нахожусь в Швейцарии. Я здесь уже по работе больше 10 лет. До этого меня родители в 14-летнем возрасте вывезли из Украины, тогда в Западную Германию. И мы жили в Берлине, потом на Северном море. Я еще долго жил в Берлине обратно и в Гамбурге. Ну, а после этого, вот 10 лет назад мы перебрались, так сказать, я со своей собственной семьей уже. Я женат, у меня 2 ребенка. Мы перебрались в Швейцарию, и я нашел до этого здесь работу, и у нас все здорово, нам здесь очень нравится. А как вам моя крыша? Вообще жесть. Если честно, особенно когда сидишь на заднем сидении, это вообще что-то. Здесь в Model Y, здесь нету посередине, по центру, как в трешке в Model 3. Вот здесь вот такое вот ограничение, или, скажем так, раздела. Тут стекло очень большое, и обалдеть. Да, ютубом я занялся где-то порядка 3 года назад, и причем на немецком языке. Почему? Тогда была как раз корона, и мне было, скажем так, немного скучно, и поэтому я решил, почему бы нет, почему бы не взять и поговорить о чем-то, что меня интересует,
с людьми, которые, возможно, тоже это интересует. И таким образом я открыл свой немецкоязычный канал, на котором сейчас уже 3000 с лишним подписчиков. И там время от времени я выставляю, скажем так, какие-то штучки, которые я здесь делаю со своей машиной. Может быть, некоторый раз, вот как в прошлый раз, мы куда-то едем, и я делаю, так сказать, репортаж, маленький репортаж. Потом уже спустя, если мы куда-нибудь в какой-то роуд-трип поехали, в какое-нибудь путешествие, я не знаю, 4000 километров на электричке, я думаю, может быть, по странам СНГ это еще может быть довольно сложно, но здесь по Европе, а особенно на Тесле, это просто ерунда. Тут и не каждый, если честно, даже из тех, кто здесь живет, это, скажем, в это верит. Все говорят, нет, машина должна ехать 1000 километров на одном заряде и на одном баке и так далее. Я так не думаю, потому что у меня эта машина уже больше 2 лет. До этого мы ездили 2 года на Model 3. И ездили тоже довольно много. Здесь я уже 65 тысяч проехал. И, ребята, это просто ерунда. Тут даже задумываться не надо. То есть, особенно если есть возможность заряжаться дома, или, может, скажем так, в первую очередь я все-таки думал бы о зарядке дома, потому что если дома зарядки нету, то это может быть сложно, да, я согласен. И тут стоит позадуматься немножко больше об этом. Но если зарядка дома возможна, а еще если есть свой собственный дом, на котором, может быть, даже стоят солнечные батареи, тут вообще думать, кажется, не о чем. Если у вас возник вопрос, что вот это такое, то это действительно так называемый автомаркет аксессуар. Я наклеил его или установил уже после того, как купил машину. И об этом я рассказал в нашем последнем путешествии. Я думаю, в первой части последнего путешествия в Швецию. Обязательно посмотрите. Это сюда я ставлю свой телефон. Сейчас я продемонстрирую как. Если я его ставлю и при этом записываю, то выглядит это примерно так. Но нет, эта фишка не для того, чтобы ставить телефон и записывать себя здесь on face, а для того, чтобы со специальным приложением на телефоне у меня здесь был спидометр. И так как я сейчас записываю все-таки на свой телефон, спидометром я пользоваться не могу, он у меня есть справа, это не беда. Но, в принципе, да, это штука для телефона. И тем, кто, может быть, заинтересован Теслой посерьезнее, я действительно могу сказать вам, это называется TestLogic Dash. То есть это приложение можно скачать совершенно бесплатно в App Store и в Google, как там у них, Google Play. Ну, в общем, пользоваться им, конечно, можно только тогда, когда вы купите специальную примочку, которая здесь будет с машиной общаться через бас. И ее здесь довольно легко проинсталлировать. Я думаю, в течение 15 минут это сделать может практически каждый. Так, давайте еще вернемся один раз все-таки ко мне, уж чтобы до конца, хоть и поверхностно, но все равно как-то поставить на этом точку. Немецкий я выучил действительно, когда мне было 14 лет, я начал учить немецкий. У меня до этого в Киеве у меня был английский, и, скажем так, за 2 года примерно я взял язык довольно хорошо, общался много с немцами, и, в принципе, наверное, из-за того, что я старался общаться больше с немцами, чем с переселенцами русскоязычными, у меня и с моим акцентом
более-менее все в порядке, скажем так. Вот. И было это в 90-м году. И в 94-м году у меня появились права. Да, я уже довольно старый старик. И я ездил на ДВС вот с тех пор. И последние 4 года я езжу здесь на электромобиле. И не думаю, что буду возвращаться обратно, друзья. Кто не согласен с этим, милости просим со мной обсудить это в комментариях. Но мне кажется, не попробовав это самому, тут дискутировать не о чем. Ну, а кому интересно про машину, мы можем пройтись слегка по ее достоинствам. Я действительно за нее заплатил порядка 60 тысяч франков тогда, с полным, как говорится, автопилотом FSD, который еще очень и очень все-таки мало что умеет здесь в Европе, и нам обещают в первом квартале следующего года, если здесь европейские бюрократы разрешат, то Tesla запустит все-таки более серьезный FSD, а все это мне никуда ходить не надо, я просто открываю, так сказать, Wi-Fi hotspot на своем телефоне, скачиваю апдейт, обновление, и в течение, скажем, 20-30 минут машина на новом уровне. Такие обновления происходят каждые 2-4 недели. Их не обязательно все устанавливать, но, если честно, это очень интересно этим заниматься. И поэтому, может быть, даже из-за того, что я все-таки каким-то образом связан с программированием, связан с софтом и так далее, мне это все очень интересно. То же самое как было интересно с смартфонами, с планшетами и так далее и тому подобное. Может быть, именно из-за этого мне так нравится Tesla, потому что именно софт здесь на самом высоком уровне по сравнению со всеми другими. Так, сейчас вам продемонстрирую, как я меняю полосы. Для этого мне надо просто нажать вот здесь вот на поворотник, и если сзади никого нету и есть место, то машина совершает по норме, по европейской норме совершает вот такой маневр. Европейская норма, я даже не знаю, у нее есть номер, может быть, я смогу этот номер найти, чтобы здесь вам показать. Но, во всяком случае, для некоторых именно этот маневр как будто бы совершается слишком медленно. Но, оказывается, в Европе надо соблюдать кое-какие секунды до того, как ты начинаешь действительно движение с одной полосы на другую. Ну и всякие другие нюансы. Да, но цена — это все-таки не самое важное достоинство этой машины. У этой машины есть два мотора, впереди и сзади, и, так сказать, 4х4 полный привод, правильно? Извините, если я как-то себя странно некоторый раз как-то странно выражаюсь, потому что, ну, скажем так, общаюсь я на русском языке действительно только в семье. Да, я смотрю, я, может быть, что-то слушаю на русском языке, но все-таки общения как такового на русском языке у меня достаточно мало. И сами понимаете, когда не тренируешься, язык постепенно забывается, словарный запас становится меньше, и этого я тоже боюсь. Пытаюсь, между прочим, привить русский язык также своим детям. Они у меня читают и пишут, и говорят тоже на русском языке, но, к сожалению, с акцентом. Ни разу еще не были ни в России, ни в других странах СНГ. Это обязательно мы еще сделаем. Обязательно хотим попасть и в Москву, и в Питер,
и в другие города России. Там даже у нас есть дальние родственники, которым я уже обещал как-то заехать, и очень надеюсь, что это в скором будущем получится. Саму машину я купил достаточно давно, и причем в тот вечер, когда, скажем, не купил, а сделал предзаказ. Это было еще в 2019 году, то есть практически уже больше 4 лет, когда Илон Маск эту машину представил публике, когда еще, в принципе, ее нельзя было купить. Я сделал предзаказ, и причем сделал предзаказ модели, так было можно, как называется-то, с 7 местами, ну, в общем, 7-местную Model Y. Но, как выяснилось потом, и я машину ждал очень-очень долго, 7-местных Model Y в Европе не может быть, потому что они не прошли какие-то тесты по, скажем так, по безопасности, потому что те места, которые на самой галерке, в самом конце, если туда залезут вдруг 2 здоровенных мужика, то у них от головы до крыши будет настолько мало места, что, я думаю, на первой кочке они могут себе что-то поломать или как по минимуму удариться головой. И я думаю, что именно из-за этого в Европе 7-местных Model Y не бывает. И потом, когда уже понятно было, что мой предзаказ, хоть я и сделал, я заплатил немного за мой предзаказ, по-моему, 100 франков тогда, ждал довольно долго. Мне надо было все-таки машину менять. У меня был до этого Lexus RX 400H, гибрид. Хорошая довольно машина, но после 13 или 15 лет там уже слишком много надо было в нее вставлять, и я уже очень сильно долго ждал, когда будет такая возможность купить Теслу. Хоть и Теслу я здесь предзаказ уже сделал заранее, этой машины еще не было. Я потом взял, так сказать, то, что было прямо на Тесле официально. Я взял тогда Model 3 черненькую, и на ней катался примерно 2 года, и продал ее потом, когда уже было ясно, что эта машина 5-местная, доступна, и я могу ее, так сказать, забирать. Не знаю, кому что говорит. 153 ватт на километр у меня в данный момент сейчас расход. Это для Model Y очень-очень хороший показатель. В общей сложности у меня на 65 тысяч километров, включая Германию. Ай-яй-яй. Машина тормозит. И я сейчас врубил аварийку, потому что здесь все-таки сейчас, по-моему, сужение дороги с 2 полос на 1, и там опять пробка. Да, поехал я сегодня не вовремя. Ну, что я хотел еще рассказать. На 65 тысяч 174 ватт на километр, это тоже довольно неплохой результат. Здесь включено также много тысяч километров по германским автобанам, где мы ездим на автопилоте 140, ну, иногда я его выключаю и даю газ и больше. Машина развивает скорость до 214 км в час, но я так быстро ездить не люблю. Судя по документам, у этой машины около 500 лошадиных сил. Если я пользуюсь своим приложением TestLogic Dash, то я могу видеть, что если я действительно разгоняюсь очень быстро, то машина, так сказать, забирает из батареи намного больше, чем 400 лошадиных сил, и это чувствуется. 500 лошадиных сил я еще не видел, чтобы машина забирала. Но для этого нужно, чтобы
батарея была в каких-то там какой-то особенной температуры и так далее и тому подобное. Я уже делал тест-драйв на Model S Plaid. Там разгон, ну, по сравнению с моей машиной, просто сумасшедший. Хотя та машина, на которой я ездил, всего ехала 120 км в час максимально, потому что, ну, тест-драйв, и они сделали такое ограничение просто в приложении своем, и мне не дали возможность это снять. Но сам разгон с нуля это что-то. Да, здесь машина разгоняется за 5 секунд от 0 до 100, и у меня плюс еще стоит, скажу сейчас еще каким образом, у меня стоит так называемый Turbo Boost. Это просто обновление, которое можно купить через свое приложение в Тесле. Оно стоит, если честно, сумасшедших денег, где-то 2000 франков, кажется, и дает тебе более лучшее ускорение от 0 до 100. И причем не 5 секунд, а, по-моему, 4,5 или 4,6. Ну, в общем, что-то такое типа 0,4 секунды за 2000 франков. Я 2000 франков не платил. Я сейчас вам расскажу, если кому интересно, каким образом я все-таки себе поставил. Нет, я не ходил никаким рукодельцам, которые что-то делают тут за маленькие деньги. Это все по-честному. Просто через так называемый referral links, как же оно будет-то по-русски, я даже не знаю. Ну, в общем, если через меня, через мой линк кто-то закажет Теслу, такие программы были раньше, во всяком случае, то я набирал там кое-какие пункты, и на эти пункты мог что-то купить, как, например, этот Turbo Boost. Кроме Turbo Boost я также покупал, так как некоторые люди действительно заказывали через меня, я покупал себе километры. Километры, значит, на суперзарядках от Теслы у меня была возможность заряжаться столько и столько брать ватт. И это довольно много. Я несколько тысяч километров проехал бесплатно, потому что просто кто-то заказал свою машину, свою Теслу через меня. Если вам это интересно, я обязательно кину свой линк внизу. Ну, естественно, это только может быть интересно людям, кто живет где-то в Европе, в Германии и так далее. Как я и предполагал, из двух полос получается одна. И теперь мы поедем немножко быстрее. Да, и в течение вот этих 2 лет, на которых я уже езжу на этой машине, я тут себе поставил кое-какие, скажем так, прибамбасы. Например, что было самое сложное, я думаю, это... Сейчас мы заедем в тоннель, я вам обязательно покажу. Это Ambient Light, то есть освещение по всему салону, которое я могу тоже изменять здесь, просто дотрагиваясь до такой панели. И да, я считаю, выглядит довольно прикольно. Очень жалко, что именно Model Y, который можно купить сейчас, что у них такого нету. Новые Model 3, которые называются Highland, они выглядят тоже немножко скажем так, поспортивнее. У них такой фича все-таки есть, Ambient Light, и это выглядит тоже очень-очень круто. Обязательно, если вы еще не видели, загляните, посмотрите. Особенно как меняются там в новой Model 3 цвет прямо здесь на главном дисплее. Это очень круто. Так, ну а сейчас мы заезжаем в туннель, и я вам покажу свой Ambient Light, потому что именно здесь видно, как везде есть освещение, также внизу, в карманах и сзади, в дверях.
на спинках сидений, а также внизу под сиденьями тоже. Я очень рад и очень горжусь, что я это все сделал сам. Что значит сделал? Установил. Короче, эту штуку я... Весь этот цвет я, конечно, придумал не сам, а это такой так называемый кит, который я заказал, но устанавливать, особенно в дверях, это было что-то, потому что туда проводку проводить через вот эти вот очень-очень узкие резинки, которые должны быть водонепроницаемые, это что-то. Но все-таки все получилось у меня, и я страшно доволен. Круто. Да, вот тут вот панель, и я могу менять цвет на такой. Что-то с красным тут. Ну, сами понимаете. Сейчас я покажу еще сзади. Надеюсь, что-то видно. Вторую штуку, которую я еще поставил, и это было в самом начале вообще-то, это так называемый Power Frunk. Frunk — это английское слово, или скажем так, trunk — это багажник по-английски, а frunk от слова front — это передний багажник в Тесле или вообще в легковом автомобиле. Ну так вот, передний багажник, он открывается у меня тоже электрически и закрывается электрически, хотя на дисплее все время стоит открывать. Но, к счастью, он реагирует каждый раз в обе стороны. И также я могу открывать и закрывать его при помощи своего приложения Tesla оригинального. Вот. Ну и, конечно, куча всяких разных аксессуаров, которые из-за того, что у меня немецкоязычный канал с пару тысячами подписчиков, мне присылают некоторые магазины, некоторые производители присылают мне, спрашивают сначала, а потом присылают мне всякие штуки для того, чтобы я их тестировал. И я это делаю, и то, что мне нравится, я выставляю уже, наверное, пару месяцев. Сделал такой маленький веб-сайт tesla.menu. Обязательно напишу вам, как это пишется. И там вы можете найти все то, что я действительно протестировал и что мне действительно понравилось, или я им до сих пор пользуюсь. То есть действительно я могу вам это порекомендовать. В общем, кому интересно, кто на Тесле уже сейчас ездит, то обязательно посмотрите, может быть, вам там что-нибудь приглядится. И те ссылки, да, ссылки, русский язык, которые у меня на моем веб-сайте, там на эти продукты, если вы пойдете по этим ссылкам, то там еще дополнительно будет вам дискаунт, то есть какой-то, в зависимости от того, на какой шоп вы выйдете, на какой магазин, у вас там будет какая-то, как это будет по-русски? В общем, короче, если вам что-то приглядится, обязательно через мою ссылку идите, чтобы получить это немножко дешевле. Таким образом, вы тоже помогаете и мне, и, может быть, даже этому каналу, если вы заказываете через мои ссылки, потому что что-то капает и мне в этот момент. Ну и все. Я даже не знаю, что еще сказать. Короче, ребята, если вам что интересно, пожалуйста, обязательно пишите в комментарии, потому что я даже не знаю, о чем вам интересно. Может, вам что-то интересно про Швейцарию, про какие-то еще штуки, о которых я даже не думал, что я, будучи здесь, могу вам что-то рассказать или показать. Кто знает, если будут такие отклики, то я могу, может быть, снять видео специальное по этому. Ну, а так... Пишите, откуда вы меня смотрите, на чем вы ездите, как вы относитесь к электромобилям, как вы относитесь к Тесле, к Илону Маску, потому что я считаю это,
просто один из, может быть, даже самых важных инженеров нашего времени, Илон Маск. Особенно, конечно, с тем, что он делает со SpaceX. Да, я большой фанат. Вот, SpaceX. Заказываю всегда какой-то мерч в ихних шопах. И всегда слежу за SpaceX, чем они занимаются и какие очередные ракеты они запускают, ну и так далее и тому подобное. Если вам будет интересно поговорить именно об этом, я не знаю, насколько моего русского языка хватит и, скажем так, моих знаний про космонавтику, но можно попробовать, кто знает. На немецком канале мои видео обычно заканчиваются, что я желаю вам всем здоровья и прошу вас аккуратно ездить, и что мы увидимся в следующий раз. Наверное, что-то в этом роде мне надо будет придумать и для этого канала. Но самое главное, чтобы вы подписались и задали пару вопросов и рассказали о себе. Так что увидимся, до скорой. Пока-пока.